Добрый день, мои друзья. Приобрел вот такой вот моторчик Evinrude, 9,5 лошадочек. Вот такой вот агрегат. Завтра поедем на речку, будем его тестить по скорости, по GPS. Пришлось сделать некоторые доработочки. Заменил новые свечи, НЖК поставил. Систему питания немножко по-другому сделал, так как не нашел вот сюда коннектора. Пришлось сделать напрямую шланг. Придет коннектор и обязательно все сделать. Так что теперь груша и шланг как бы сейчас пока неотъемлемая часть. Что по мотору? Мотор 70-х годов. Настоящий американец. Не видно будет. 9,5 лошадей. Чисто американец написано. Написано Бельгия, но это чисто американец. Так что вот капотик. Завтра будем тестировать его на воде. Напомню, моя лодка Риф 325. Вот. МД. Завтра на воде мы протестим этот мотор. Ветерком у меня шел. Ну, это же лодки 29 км в час в одного. Завтра попробуем с этим моторчиком. Все, встречи на воде. Ну вот, друзья, мы приехали на воду. Река Тиквинка. Надули лодочку. Напомню, Риф 325. Готово к эксплуатации. Все поставлено. И сейчас направляемся вот туда. Там уже весь шмурдяк на берегу. И мы отправляемся. Ну что, друзья, вот мы и на воде. Моторчик тоже. Сейчас запускаем дрон, чтобы он тоже видео поснимал. Дрончик. Взлет. Полетел. Ну а мы продолжаем рыбалочку.